Начнем с того, что игра, в которой мы все с вами находимся, называется «Познание добра и зла». Как вы помните, игра началась с того, что Ева сорвала яблоко с древа познания добра и зла, выучила Адаму, и Всевышний сказал: «Ах так?» Да, и понеслось. В страданиях будете добывать вы хлеб свой, и, в общем-то, начались страдания у человека. И вот это первые 6 уровней – это уровень страдания. На 7-м уровне вы освобождаетесь от страданий. И мы все играем в эту игру. Просто спиральная динамика является моделью, которая, на мой взгляд, наиболее удачным, лучшим, современным образом описывает, как пройти путь от двойственного, расщепленного, страдающего мышления к целостному, играющему и наслаждающимся каждым днем этой жизни.